Good morning, everyone. Good morning. Yeah. Всем доброе утро. Okay. So, yeah, take a moment to settle ourselves in the present moment. Vamos a tomarnos un momento para Уделите centrarnos en el momento presente. это мгновение для того, чтобы вернуться в момент здесь и сейчас. Then refresh refuge in Buddha Dharma Sangha. Затем давайте возобновим прибежище в Будде, Дharме и Санге и породим альтруистичное намерение бодхичиттву, чтобы наши сегодняшние учения были максимально полезны по отношению к Дharме, по отношению ко всем живым существам. De ser capaz de dedicar toda tu existencia, toda tu vida al servicio del Dharma y al servicio de todos los seres. В Будде, Дharме и Высшем Собрании ищу прибежище вплоть до просветления. Силой заслуг, созданных слушанием Дharмы, достану я Буддой во благо всех существ. Salutation to Guru Shakyamuni Buddha and salutation to all the lineage gurus. Alabanza al Buda Восхваление Будде Шакьямуни, восхваление Гуру и преемственности. Отношение мандалы. Эту умащенную благовониями, покрытую цветами землю, великую гору Меру, 4 континента, солнце и луну я представляю как поле Будды, подношу. Да насладятся все существа-скитальцы жизнью в этой чистой земле. Oh yeah. So we will continue from the text, one of the most important texts. Мы продолжим изучать один из самых важных текстов, который был составлен ламой Атишей, текст, который является источником всего тибетского буддизма, текст, который называется «Светоч на пути к просветлению». Great scope or teachings of the three scopes. Текст, в котором находятся инструкции для всех 3 типов личностей. И сегодня мы затронем тему шамадхи, сосредоточения, випашьяны, мудрости, постигающей пустоту, и затронем тему тантры. Un texto compuesto por 68 versos. Ayer ya tratamos o llegamos hasta las enseñanzas que hablan de las prácticas relacionadas con los seres de gran capacidad y hoy trataremos los aspectos restantes que hablan de shamatha, vacuidad y la introducción al tantra. So we are going to go through the verse 34. So verse 34 to verse 40, the teaching on shamatha. Estamos en la estrofa número 34 y de ahí hasta la 40 hablan de la práctica de shamatha.
с 42 по all Buddhas says the cause for the completion of the collections whose nature is merit с and 34 wisdom по is the 41 development of the heart perception. это посвящена Dice, глава pues Шаматхи. dicen todos los Budas que la causa para la culminación de las acumulaciones, Что cuya касается naturaleza причины, es mérito которая y sabiduría sublime, полностью es el desarrollo de la завершает эти percepción системы, superior. обладающие природой All положительной Buddhas силы says that глубокого the main осознавания, все бы effective утверждали, что это cause причина for completing развития the collections продвинутого on merit of wisdom and осознавания. method mm, are very much dependent on the Будды development прошлого of говорили, что single накопление pointed concentration, двух the видов highest level заслуг concentration, which is зависит called от shamatha. высшей El концентрации, verso dice que todos los зависит Budas от coinciden en порождения señalar que такого es вида necesario para сосредоточения. culminar esas dos acumulaciones de método y de sabiduría la práctica de ese nivel supremo de concentración que es shamatha. The main reason is verse 35. Just as a bird with undeveloped wings cannot fly in the sky, В строфе those without the 35 power of higher говорится, точно так perception же, как cannot птица не rise может to the взлететь в good of небо the living без being. полностью развитых крыльев из-за недостатка силы продвинутого El осознавания, motivo porque вы не esto sea сможете así es porque исполнить dice, цели así como un pájaro ограниченных que no ha существ. desarrollado sus alas no puede volar en el cielo, los que carecen del poder de la percepción superior no pueden trabajar por el bien de los seres vivos. So two wings, like such as wisdom and method, then Два we won't крыла, be крыло метода и engaged in мудрости. effective benefit to sentient beings. But in order that Без них мы не сможем принести пользу, обширную пользу другим. Нам нужен ум, который будет гибкий, который будет подвластный. Нам нужен ум, у которого есть ясновидение, чтобы мы могли знать умы других и предрасположенности других. Нам нужно знать кармические предрасположенности, причины, как свои, так и других, для того, чтобы мы могли оказать максимальную пользу для других. Если мы сможем развить ясновидение и много других инструментов, которые мы можем, с опорой на которые мы можем быть полезны для других. Все эти инструменты, они развиваются на основе шамадхи, то есть однонаправленного сосредоточения. Aquí hace referencia que igual que el pájaro necesita dos alas para volar, tú para poder beneficiar a los seres necesitas acumular las dos acumulaciones de método y de sabiduría. Y para conseguir eso necesitas una mente muy estable, una mente que solo con un nivel de estabilidad, de flexibilidad, de disponibilidad para utilizarla como quieras, de ese que te da shamatha. Además, con una mente así, comienzas a tener lo que aquí llama percepción superior, desarrollas una serie de cualidades, por ejemplo, clarividencia, que es imprescindible para poder beneficiar realmente a los seres. La clarividencia te permite saber cuáles son las disposiciones mentales de los demás, cuál es el estado, saber exactamente qué necesitan y cómo dárselo. Por eso necesitas esa mente tan flexible que se alcanza a través de ese nivel de concentración tan estable para poder beneficiar a los demás. Best tool to bring benefit effectively to entire rest of the living beings is the qualities of omniscient mind. In order to develop the omniscient mind, you need to develop most perfected wisdom. Чтобы мы могли быть максимально полезны для других, нам нужен всевидящий ум, просветленный ум. Прежде чем мы развим такой просветленный ум, нам нужно практиковать практики, которые связаны с арья-бодхисаттвами, такие как
постижения пустоты. Чтобы достигнуть этого, нам нужно накопить огромное количество заслуг. Чтобы накопить огромное количество заслуг, нам нужно ясновидение, этапы к ясновидению и так далее. И чтобы это обрести, нам нужно обрести самое высшее сосредоточение, 9 стадий шамадхи. Чтобы этого достичь, нам нужно развить обычную концентрацию, обычное сосредоточение, у которого есть 3 качества. Качество ума, который может без отвлечений оставаться на выбранном объекте, добродетельном объекте. Второе качество у нас должна быть ясная картинка этого объекта. И третья польза, которую мы получаем от этих 2 качеств, это спокойствие и радостное чувство, которое связано с телом и с умом. Mental and physical peace or mental and physical bliss. In order to develop that, чтобы у нас было блаженство, которое связано с телом и умом, through the tools of mindfulness, чтобы у нас была такая гибкость, нам нужно уметь сосредотачиваться на выбранном объекте и держать его устойчиво на протяжении 3 часов. Чтобы дойти до этого, нам нужно прежде сохранять устойчивость на объекте 1 час. До этого нам нужно достигнуть первый уровень, который около 20 минут. Нам нужно держать устойчивое сосредоточение на объекте. Об этом говорится в Ламриме. 20 либо 22 минуты, я точно не помню. Самый базовый уровень шамадхи. Может быть, многие из вас уже на высших уровнях. Но прежде всего нам нужно вот эти 3 качества и умение оставаться на объекте, выбранном объекте на продолжении 22 минут. Конечно, прежде тоже мы можем тренироваться, удерживать объект 1 минуту, 2 минуты, 3 минуты и так далее. Útil que necesitamos desarrollar para poder beneficiar a todos los demás seres es la omnisciencia. Para llegar ahí es necesario desarrollar tanto la sabiduría como la actitud altruista, pero a un nivel superior, al nivel de los seres Arya. La sabiduría de la vacuidad, lo que se llama visión superior, y la actitud altruista a un nivel de bodhicitta. Necesitamos sabiduría de vacuidad y bodhicitta. Para conseguir eso, hace falta una inmensa acumulación de méritos, de energía positiva que nos permita generar esos 2 aspectos. Para conseguir esos méritos, para la acumulación de esos méritos, necesitamos percepciones superiores, como aquí se menciona en el texto. Por ejemplo, la clarividencia. Para conseguir clarividencia y el resto de percepciones superiores, necesitamos una mente capaz de enfocarse en un punto sin ningún tipo de distracción y sin esfuerzo el tiempo que sea necesario. Es decir, llegar al 9º grado de shamatha. Shamatha es un estado de concentración que se consigue a través de 9 niveles, pues estar en el 9º nivel. Para eso necesitamos entrenarnos en la concentración, digamos, ordinaria, en la práctica de la concentración un poco más, en fin, más ordinaria, y eso significa que hay que practicar la meditación en concentración para conseguir una concentración que tenga 3 características. Por un lado, ser capaces de que tu mente se enfoque unidireccionalmente en el objeto virtuoso que hayas elegido sin ningún tipo de distracción.
El segundo, claro, el segundo punto, que tenga claridad, que percibas claramente todas las características del objeto. Y en tercer lugar, una mente que, influenciada por los dos aspectos anteriores, la capacidad de enfocarse unidireccionalmente y la claridad con la que se percibe, la claridad mental con la que se percibe el objeto, influenciada por eso, la tercera característica es una mente flexible, una mente capaz de inducir un gozo físico y mental, una mente que tiene un impacto a nivel mental, a nivel de conciencia y a nivel físico, que supone un gozo, realmente mucho placer, una sensación de gozo o de éxtasis. ¿Cómo se llega a este paso? Pues para conseguir esto hace falta el practicar la herramienta del recuerdo. Geshe-la ha hablado de mindfulness en el sentido de recordar el objeto de tu meditación de manera constante. Lo veréis traducido como recuerdo o retentiva en ocasiones en castellano. Bueno, eso significa que tienes que ser capaz de el paso previo para conseguir todos los anteriores es que tu mente puede estar enfocada en un objeto con esas tres características de estabilidad, claridad y flexibilidad por 3 horas. Para eso tienes que ser capaz de estar por lo menos 1 hora. Para eso el paso precedente es ser capaz de concentrarte en un objeto durante al menos media hora. Para eso el paso anterior, el primer nivel en la consecución de shamatha, de este grado de concentración, sería ser capaces, según explica la Amazon Kappa, de enfocarse en el objeto durante 20 minutos. Ese sería el primer nivel, el nivel inicial de concentración. No obstante, si como tal vez muchos de vosotros ya estáis ahí, pero si no estáis ahí, como es mi caso, la forma de llegar ahí es concentrarte 1 minuto y luego 2 minutos y luego 3 minutos. Es decir, sigue siendo un proceso gradual hasta llegar a ese primer nivel. Yeah, so the object of such training, you can train in any object, but in the teachings of the Buddha, emphasize to use a virtuous В object. учениях Будды говорится, что когда мы тренируемся в шаматхе, в практике сосредоточения, нам стоит выбирать объект, который является благостным, который будет приносить заслуги. Then, of course, for people who are still whose life is still with a lot of responsibility, busy, then of course У that тех же training людей, у кого is много at home. обязательств, And I think best time to do is in the morning я before думаю, для них лучше всего будет начинать эту практику рано утром, прежде чем другие члены семьи проснутся. 1-2 минуты, 5 минут каждый день, регулярно. Таким образом, вы сможете достигнуть определенного уровня, определенных реализаций в этой практике сосредоточения. Progresivo en casa, por ejemplo, levantándose antes que el resto de los miembros de la familia para poder dedicarle 1, 2, 5 minutos, etcétera. En fin, que sea un proceso gradual a esta práctica de concentración. But if you have time from your responsibilities, then Если же у вас есть время, вы не настолько заняты, you find a conducive place for shamatha training, which require тогда нужно в идеале найти благоприятные условия для тренировки в этой практике. В Ламриме говорится о 6 благоприятных условиях. Место благоприятное, где не так много отвлечений. Дальше слабая привязанность. Дальше удовлетворенность тем, что у вас есть, удовлетворенность едой, местом и так далее. Дальше. Less desire, свобода от
external things, but it also от important to have a level of занятости surrender, разными делами, towards like your feelings, etc. Within your heart, to do with your subject. свобода от Thinking, привязанностей mind. в уме, Then away from busyness, of your activities, of your дальше свобода от навязчивых предвзятых мыслей, businesses outside, but also busyness from the chatting mind, thoughts of the past, thoughts concern of the future, and just simply свобода от мыслей, забот о будущем. То есть у нас должна быть возможность остаться на выбранном объекте без отвлечений, qualified in the practice and the teaching, who can guide you. Дальше в идеале нужно, чтобы был человек, который может нам помочь, который может нас тренировать, давать нам инструкции, вдохновлять. Вот какие условия должны быть подходящие. Yes, exactly. Then another one is еще одно условие — это знание, как практиковать медитацию, знание 9 стадий шамадхи, как прогрессировать с первой стадии вплоть до 9. Также нам нужно знать, каковы могут быть препятствия. Нужно знать, как применять 8 противоядий. Нужно знать 5 препятствий. Нужно знать 4 разных силы. То есть все вот эти знания у нас должны быть предварительно. 6 сил, не 4. И если при этом у вас есть огромное количество заслуг, обычно говорится, что за 6 месяцев вы можете реализовать шамадху, но бывают случаи, что даже и за пару месяцев, вплоть до 6 месяцев были случаи, что люди реализовали эту практику сосредоточения. Pero si dispones del tiempo y de la oportunidad, lo mejor es que le destines tiempo de retiro. Para eso necesitas encontrar un lugar donde poder hacer un retiro para ejercitar la concentración, para llegar a ese nivel de shamatha, que tiene que tener una serie de condiciones o de cumplir una serie de requisitos o de prerequisitos que favorecen tu práctica y la consecución de ese objetivo. Necesitas que sea primero un lugar que tenga condiciones favorables para la meditación, que sea tranquilo, que sea limpio, que sea accesible en ese sentido. Luego, además, intenta durante ese tiempo reducir al máximo tus deseos de obtener ganancias o posesiones materiales. En tercer lugar, el mantener una actitud de contento con lo que tienes, contento en cuanto a satisfacción. Estar satisfecho con lo que tengas en lo relativo a las condiciones de tu alimentación, tu alojamiento, estar satisfecho bien con lo que dispongas a mano. Luego, tener menos deseo sería el siguiente prerequisito para poder tener un retiro exitoso de concentración, de shamatha. Tener menos deseos, pero ya no se refiere a las posesiones materiales, sino menos deseos con tus emociones, con tus pensamientos, con tu desear menos cosas, una mente más tranquila, más pacificada en ese sentido. Además, la siguiente característica sería tener las tres puertas más libres de ocupación o de ajetreo, es decir, no estar constantemente con ese parloteo mental, esa batería de pensamientos sobre el pasado, el presente, expectativas futuras, etcétera. Calmar un poco todo eso, ¿no? Una mente menos ocupada. Y en último lugar, tener accesible a alguien, una persona que esté cualificada y que te pueda servir de guía, de inspiración durante tu retiro.
además de esto es necesario conocer, ¿no? Ir al retiro conociendo, teniendo una comprensión clara de todas las técnicas y toda la información que necesitas aplicar. Por ejemplo, cuáles son esos 9 estados por los que debes pasar hasta conseguir el estado de shamatha, los obstáculos que te puedes encontrar en tu práctica, se habla de las 5 faltas y los 8 antídotos a aplicar, las 4 concentraciones, los 6 poderes, etcétera. Toda esta es una información que tienes que conocer antes de entrar en el retiro. Se dice que cuando tienes todas estas condiciones y además el apoyo de una gran cantidad de méritos, puedes conseguir el estado de shamatha en 6 meses, y hay casos en los que hay gente, en fin, que se ha enfocado mucho en esto y lo ha conseguido incluso en menos tiempo. So, yeah, today we don't have time enough to go detail all about these points. Сегодня у нас недостаточно будет времени для того, чтобы пройтись по всем деталям. Вы можете обратиться к большому руководству, к большому ламриму от ламы Цунгкапы, который дал расширенные комментарии на эту тему. Read my explanation. You can read on the blog called Serenity Shamatha, the title. Есть также более подробное объяснение на моем сайте, на моем блоге. And also Venerable Annie Kunsang, she informed me she have already did some translations in Spanish. Досточтимая Кунсанг сделала транскрипацию на испанском языке на эту тему, и этот транскрипт будет на блоге для тех, кто понимает испанский язык. Leer explicaciones mucho más detalladas. El Lamrim Chenmo, el Lamrim extenso del Amazon Kappa, tiene un capítulo dedicado a shamatha. También Geshe-la tiene un comentario, unas enseñanzas muy extensas con muchas sesiones que explican en profundidad este tema y que es accesible. Los audios están accesibles en su blog. Tiene el nombre, claro, estará en inglés todavía, de Serenity o Serenidad y Shamatha, lo podéis encontrar ahí. De todas formas, Venerable Annie Kunsang ya ha empezado a traducir parte de esas enseñanzas, con lo cual tendremos la oportunidad de acceder a esos recursos a través del blog en castellano. Yeah, Venerable Annie Kunsang voluntarily, want to help others in Spanish language. Досточтимая Кунсанг добровольно проявила инициативу и сделала транскрибацию и нужные переводы для того, чтобы помочь другим. Today in this session I didn't manage to go detail, so you can refer to that. Сегодня я не смог более подробно уйти в детали, но если у вас есть желание эти детали изучить, тогда вы можете обратиться к моему сайту, на котором расположены комментарии как на английском, так и на испанском языке. Также я подготовил короткие инструкции, как практиковать каждый день, если вы хотите сделать ретрит по шаматхе. Там даже есть расписание, примерное расписание, даже если у вас всего лишь выходные свободные, как практиковать. Есть такие заметки, к которым вы можете обратиться при желании. Una guía de cómo meditar diariamente para gente que está muy ocupada y cómo practicar la concentración desde casa, incluso con horarios y con guías así bastante precisas para, por ejemplo, los fines de semana, si puedes tomarte un día libre, pues haces tu práctica intensiva de un día. Y esto está muy detallado en una guía muy sencilla que tengo también accesible en el blog. ¿Ah? No. There is a long commentary of Geshe-la about Serenity and Shamatha, and then this guide also practical for the... Sí, es otro recurso separado. So in Lamrim, you want to read in Lamrim, the Great Lamrim,
the five folds and eight в antidotes are on большом the page руководстве, в большом 69. ламреме The English на translation put in странице three texts на on английском the third volume, в which is третьей, dedicated for Shamatha and Wisdom в chapter. третьей книге, So it's on page в 69. главе про Шаматхи, на странице 69 говорится про 5 препятствий и 8 противодействий, 8 факторов, которые нужно применять для того, чтобы устранить эти 5 препятствий. Об этом вы можете узнать в большом руководстве к этапам, к пробуждению. Дальше там можно познакомиться с 9 этапами, 9 стадиями шаматхи, также 6 сил и 4 типа внимания на странице 73 по страницу 79. De las 4 concentraciones y las 6 fuerzas o los 6 poderes. Then the sixth preparatory requirement that I just mentioned before is on page 28. So all these are in the third volumes. Также на странице 28 вы можете познакомиться с 6 благоприятными условиями, про которые мы уже с вами говорили. И опять же, это находится в 3-м томе большого руководства. In summary, the false, when you train in concentration, the most important is you need a very powerful antidote, and you also need to recognize what are the obstacles. Когда мы практикуем шаматху, нам нужно очень знать, каковы препятствия и каковы противоядия. Нам нужно знать, применять мощные противоядия. По сути, препятствий 2. Первое — это возбужденность, либо отвлечение, связанные с привязанностью и отвращением. И второе препятствие — это умственная вялость, либо леность. Нам нужно помнить эти 2 главных препятствия. Ум, который отвлекается от выбранного объекта и не видит этих 3 качеств, про которые мы говорили. И второе — ум, который вялый и, опять же, теряет этот объект и теряет 3 качества — ясность, устойчивость и гибкость тела и ума. So these two, remember that. Нужно помнить эти 2 препятствия. Los 5 obstáculos y los 8 antídotos. Es fundamental ser capaz de reconocer los obstáculos cuando aparezcan en nuestra meditación para ejercitar concentración y saber qué antídoto aplicar. Los obstáculos se resumen en 2 o en 2 grupos. Los que tienen que ver con la distracción, que está basada en una mente excitada, demasiado activa, demasiado discursiva, que se separa del objeto. Esto está vinculado con las aflicciones del apego y de la aversión. Y lo contrario, que serían los obstáculos vinculados a la laxitud, la somnolencia, lo contrario del anterior. Esto está más vinculado a la ignorancia y es una mente que se vuelve pesada, que se hunde, ¿no? En ambos casos, la mente se separa del objeto y además pierde las 3 características que hemos comentado antes de ser una mente que se puede enfocar con claridad y con flexibilidad en el objeto elegido. Then the antidote, the 8 antidotes, but that can be summarized into 2. Mindfulness. Есть 8 противоядий, но можно их суммировать в 2. Это памятование и бдительность. Recuerdo que veréis mindfulness por todas partes, pero el significado original de mindfulness es recordar el objeto de meditación, recuerdo e introspección. Mindfulness is being mindful of carrying the 3 qualities of concentration. Памятование — нам нужно помнить о 3 качествах концентрации. Introspection is a secondary mind that which is quietly. Бдительность — это второй
тип ума, который активно наблюдает, есть ли у нас есть памятование по поводу этих трех качеств, либо нету. Vigila si estamos realmente recordando, o sea, aplicando ese recuerdo a las tres Сохраняется ли cualidades que памятование, tiene que tener либо нет. presente nuestra meditación. Вот чем занимается бдительность. Угу. Бдительность — это словно En otras palabras, человек, la который introspección es como наблюдает la за disciplina, ¿no? дисциплиной La responsable de mantener la disciplina del памятования. If the mindfulness lose the focus, then the introspection tell, oh, you are losing the focus, you better Если retrieve it. памятование теряет объект, бдительность говорит, ты потеряла объект. Te has distraído, vuelve a tu objeto de meditación. Whenever there's an obstacle of excitement and laziness comes in your way, И каждый раз есть, когда препятствие, be more vigilant. вялость, леность, бдительность говорит, «Хей, памятование, давай будь внимательней». So, like in a bungalow, if you have a big bungalow house, если у вас есть большой дом, бангало, then you have a diamond as big as Spain, size of Spain. Внутри находится бриллиант, настолько большой, насколько большой Мадрид, либо вся Испания. Нужно охранять такой бриллиант, правильно? От врагов, от воров и так далее. И у вас есть два охранника. Один, который находится внутри, и другой снаружи. Внутри памятование, а снаружи охранник, он является бдительностью. А бриллиант, который находится внутри, это три качества концентрации. Памятование — это внутренний охранник, бдительность — это внешний охранник. Они вместе работают и с друг другом общаются по рации, либо по WhatsApp. Когда бдительность снаружи видит, что подходят какие-то опасности, либо воры, бдительность информирует по рации и говорит памятованию, которое находится внутри: не иди в туалет, не засыпай. Сохраняй фокус, сохраняй внимание. Таким образом они между собой взаимодействуют. Либо когда внутри охранник слишком много времени проводит в туалете, бдительность тоже говорит: давай, не отвлекайся. Иначе мы можем потерять наш драгоценный бриллиант. Por explicarlo con una especie de imagen o de metáfora, imagínate que en tu casa guardas un diamante inmenso, del tamaño de España entera, del tamaño de Madrid. Esa joya tan preciosa. Y claro, tú la quieres cuidar y la quieres proteger de los ladrones. Pues para eso contratas a dos guardias, ¿no? Dos seguratas. Uno interno y otro es externo. Uno lo tienes dentro de casa vigilando el diamante y otro lo tienes en la puerta central, ¿no? Bueno, pues ese diamante son las tres cualidades que tiene que tener tu concentración. Esa es la joya que intentas proteger. El vigilante interno es tu recuerdo, tu mindfulness, tu recuerdo de que tu mente tiene que, tu concentración tiene que estar siempre enfocada en el objeto con esas tres cualidades. Y el vigilante externo es la introspección. El vigilante externo está en la puerta principal. De forma que cada vez que se ve la amenaza de algún ladrón, ellos se comunican por walkie-talkie o por WhatsApp ahora, ¿no? Que es más moderno, y entonces tu vigilante externo que está en la puerta le dice al interno: hey, que he visto aquí una amenaza, ¿no? No te duermas o no te vayas al baño, estate atento, ¿no? Puede pasar eso, o si el vigilante externo ve que el interno se ha ido al baño y se queda allí mucho rato, lo mismo, le llama y le avisa, le dice: espabila, sal de ahí, no dejes de prestar atención al diamante, ¿no? Porque tu atención interrumpida para vigilarlo, para evitar que los obstáculos, los ladrones, te lo roben. Pues es algo así.
So, if you really want to train in concentration, eventually Если вы на develop, самом деле хотите тренироваться в практике сосредоточения, first thing is you have to decide the object of your meditation. первое, что вам нужно сделать, это выбрать объект вашей General медитации. shamatha is common to non-Buddhists and Buddhists. В So целом, here, if you эту do the shamatha, практика шаматхи есть у буддистов и небуддистов. have a Buddhist objective, which is to eventually actualize special insight, the sharpest И у вас wisdom. должна быть буддистская мотивация для практики шаматхи, для того, чтобы мотивация в том, чтобы реализовать постижение пустоты, Enlightened. That's the purpose of накопить два типа заслуг и впоследствии достигнуть состояния Будды. Вот для чего практикуете шаматху. И самое лучшее с самого начала выбрать пустоту как объект для вашей практики шаматхи. But for this purpose, you also need to create a merit. So you choose a holy object, and Либо вы можете выбрать священный объект, такой как изображение Будды. Такая практика также поспособствует накоплению заслуг. Может быть, это будет лицо Будды, либо Ом Мани Падме Хум, либо все тело Будды, либо звук А, либо только глаз Будды, либо сострадание. Вы должны проверить, какой объект будет самым подходящим для вас. С каким объектом вы легче всего сможете практиковать сосредоточение. También se practica en otras tradiciones, pero en este caso, en este contexto, tú intentarías desarrollar shamatha con el objetivo, en el marco de la práctica budista, de tener una herramienta que te permite generar lo que se llama visión superior, que es como el nivel más alto de sabiduría, de la sabiduría de vacuidad, que es lo que te va a permitir, es lo que te va a capacitar para eliminar los 9 estados de las aflicciones, para acumular conseguir las dos acumulaciones de méritos necesarios y en última instancia conseguir la iluminación. Entonces, para todo eso, en el contexto budista necesitas muchos méritos que vas a aprovechar utilizando un objeto de meditación virtuoso. Y puedes elegir el que tú consideres y puedes incluso destinarle meses a ir probando cuáles de los objetos que eliges son los más adecuados para ti. Puede ser la cara de Buda o el cuerpo entero de Buda o solo un ojo, o puede ser la letra A, o puede ser el mantra Om Mani Padme Hum, etcétera. Puedes ir probando. So also you need to know your normal nature of the mind. Также вам нужно знать свою обычную, естественную природу ума, ваши предрасположенности. Бывают такие умы, которые очень активны, и им сложно сохранить внимание на одном объекте. У них очень занятой ум. В таком случае таким людям, может быть, подойдет объект, у которого есть много разных характеристик. К примеру, полное изображение Будды. Но если у вас такой ум, который предпочитает концентрироваться на одном объекте, которому легко концентрироваться на одном, тогда, может быть, таким людям с таким умом проще всего будет выбрать более точечный объект, к примеру, глаз Будды. Trata de enfocarte en ese cuerpo desde la coronilla hasta los pies, con todos sus detalles. En otros casos, hay gente a la que le resulta muy fácil enfocar la mente en un objeto. En este caso, elige un objeto muy sencillo, con pocas características. Por ejemplo, el ojo de Buda o su nariz. If you want to choose emptiness, those busy mind, you choose analytical meditation of emptiness in relation to self. Если у вас занятой ум, вы можете выбрать пустоту и анализировать. И наоборот, если у вас сконцентрированный ум, вы можете выбрать
погружения в пустоту. То есть вместо того, чтобы полагаться на аналитическую медитацию, анализировать качество пустоты, либо почему пустота является таковой, вы можете просто находиться в погружении в пустоту. Change more or less until you achieve the ninth stage. И прежде чем вы достигли 9-го уровня, 9-й стадии шаматхи, вы должны сохранять выбранный объект, оставаться в рамках выбранного объекта, не менять его. So, an example, if you choose to train shamatha on Buddha's eye or the К примеру, Tara's eye, если ваш объект — это глаз Будды, либо глаз Тары, you focus exactly how Buddha look like, how Tara look like, how their eye is like this, isn't it? But then вам нужно изучить, как выглядит глаз Будды, либо глаз Тары. Но в конечном итоге, если вы как-то вдохновились, и вместо того, чтобы видеть глаз таким, как он есть, этот глаз начал подмигивать вам, и вы этим вдохновились и начали медитировать на подмигивающем глазе Будды, тогда это неверный подход. Вам нужно остаться с выбранным объектом, такой, какой он был в самом начале. Eso es un obstáculo, eso es un error en la meditación. No te flipes, no te dejes llevar por, ay, mira, Tara me está guiñando el ojito, qué maja. No, eso es un obstáculo de tu concentración. Te tienes que ceñir al parámetro de tu objeto. You focus exactly look of Shakyamuni Buddha like this, what you see in the statue, the face. Как вы видите, сзади изображение Будды, либо лицо Будды. Нужно точно так же и сохранять этот объект. Впоследствии практики, продвижения в практике, вы будете чувствовать блаженство в теле, блаженство в уме. И это будет такое блаженство, которое в тысячи раз лучше блажений, чем наркотики, чем алкоголь, чем секс, чем любые другие удовольствия. Поэтому ваш ум может из-за этого как-то поменять выбранный объект. Из-за того, что вы будете чувствовать вот это блаженство, невероятное блаженство, как и в теле, так и в уме. De tu cuerpo y de tu mente para la práctica. Bueno, pues ese gozo se describe que incluso en las fases iniciales es miles de veces más intenso, más extático que cualquier placer que hayas podido tener con el sexo, con las drogas, con la comida, con cualquier intoxicante o con cualquier excitante ordinario. So now you place your concentration on the Buddha's face. И вот вы выбрали лицо Будды в качестве объекта, и впоследствии практики вы чувствуете себя очень хорошо, и Будда вот уже вам улыбается. Обычно это считается хорошо, но для шаматхи, для практики шаматхи, сосредоточения — это препятствие. Если вы выбрали лицо Будды, которое вам не улыбается, вы должны сохранить лицо Будды, которое вам не улыбается. Y empiezas a sentir ese gozo, ese éxtasis. Uy, es muy placentero y Buda te sonríe. Y claro, eso es maravilloso, pero eso en el contexto de la práctica de shamatha es un obstáculo. Si eliges un Buda que no sonríe, Buda se tiene que quedar sin sonreír durante toda tu práctica, porque si no te estás distrayendo, te estás separando del objeto. So in that time, the job of introspection will notice that, then tell mindfulness, I know you are very, very blissful. И вот где бдительность должна сказать памятованию: «Эй,
So then слишком mindfulness has to блаженно, слишком Claro, отвлекаешься. ahí entra en juego Нужно вернуться к la выбранному introspección, объекту, ¿no? La vigilancia и que detecta que te после estás такой sentando de un коммуникации todo y между dirige tu бдительностью и mindfulness a tu памятованием, recuerdo. памятование Recuerda вспоминает о том, el что objetivo нужно de la вернуться meditación, no te к separes, изначально выбранному pienses que объекту estás como без en una изменений. postura, mantén la disciplina, mantén tu objeto de meditación y entonces el recuerdo hace que, pues eso, que mindfulness hace que tú recuerdes cuáles son las tres características de tu concentración y tu objeto y vuelves otra vez a la meditación. Mindfulness alone won't able to manage. Mindfulness has a Памятование само по себе, это uh, качество, оно не potential of справится в carry нашей away практике or get шаматхи. too excited because it's too good. So Оно because станет one слишком always has to возбужденно. full time has to watch. Ujú. Поэтому бдительность Solo всегда con un должна esfuerzo, con este наблюдать herramienta, за no нашим качеством conseguimos el objetivo de shamatha porque памятования, насколько мы esa помним herramienta tiene el potencial para о separarse выбранном del objeto, объекте. tiene el potencial para distraerse o dejarse llevar por la excitación que supone ese estado de gozo. Por eso es imprescindible que entre en juego la introspección, la vigilancia, para devolver, para activar ese recuerdo y hacer que la mente vuelva a su objeto. Another major obstacle for mindfulness is since you feel so comfortable, Еще you одно start большое to go. препятствие для памятования из-за Otro того, что вы obstáculo слишком para la práctica комфортно себя чувствуете в медитации, вы de можете shamatha y de mantener tu recuerdo en el уйти objeto в es que como empiezas a sentir сон, погрузиться estás muy в cómodo y muy такую cómoda, pues вялость. te vas cayendo dormido, ¿no? Entras en la somnolencia. Oh, just last December, one of the student В прошлом she декабре один went из to студентов, learn sound healing in Nepal. Ujú. So it was in она Malaysia. отправилась в Непал So для того, she чтобы says that изучить she want me to experience the sound healing because she also want to start, that business and практику or maybe лечения yeah. путем So she звука, want me to experience how to исцеления get с common ground. помощью Also звука. invited our resident И teacher there. она So we меня went to пригласила the и place. нашего So другого she учителя make из us lie Малайзии, down, и and она she заставила says нас you лечь have to hear the sound. и сказала, вы должны слушать You have to звук, get completely rested. You have to hear the sound, but you нужно cannot fall asleep. полностью So it's about half an hour, 1 расслабиться hour kind и of слушать session. звук, но при этом вы не должны So уснуть. И сессия длилась примерно полчаса. И вот so my other Geshe friend lie down here. мой I lie другой down here, друг and also Геши there one other ляг student lie down here с and одной there. стороны, я лег с другой So the стороны, еще moment там because два our day студента. was quite busy day. И наш день был So the moment достаточно my Geshe наполненным. friend, Как только мой друг Геши лег спать, он начал храпеть. he didn't took even a minute. You only do the Даже, sound is like даже не прошло минуты, thing like that. потому что звук был такой тынь-тынь. Then И мой друг Геши сразу then заснул. of course it's my turn. I put И so потом, hard конечно, пришла моя to hear очередь. the sound, but then I feel suddenly like I'm also Было making the очень, sound. очень сложно When you do сохранять shamatha, внимание, не you уснуть. will experience similar like that. И точно так же в Como практике este шаматхи efecto вы можете de столкнуться que tienes que с evitar таким el obstáculo que препятствием, tiene que ver когда вы con el будете letargo, la somnolencia засыпать. y demás, ¿no? Pues, por ejemplo, creo que fue en diciembre pasado, una estudiante se fue a Nepal para hacer un curso de sanación a través del sonido, que le explicó a Geshe-la estaba en Malasia en ese momento y le explicó a Geshe-la que quería, bueno, tener una experiencia en este sentido, no sé si estaba montando un negocio o algo así, quería enseñar con eso. Total, que después cuando volvió invitó al maestro residente del centro de Malasia y a Geshe-la y también a otra persona a ir a su casa o a su centro para hacerles una sesión, ¿no? Que duró como era entre media hora y una hora. Les digo, bueno, pues os tumbáis aquí cómodamente, yo ahora voy a poner una serie de sonidos, tenéis que relajaros lo máximo posible, descansar, pero sin dormiros. Y bueno, ese era un día en el que habían estado muy ocupados y estaban cansados y tal. Dice que se tumbaron y en menos de un minuto el geishe que tenía al lado empezó a roncar. Y que incluso para Geishe-la fue extremadamente difícil no caerse dormido con esos sonidos tan relajantes y tal, ¿no? Bueno, pues algo parecido es lo que te puede pasar cuando practicas shamatha y tienes que evitar la somnolencia. Yeah. Yeah. So
Oh, so even from the very beginning, even just when you start to try it out, Поэтому в самом начале практики, даже когда вы просто пробуете, старайтесь поддерживать эти три качества, даже если это просто наблюдение за дыханием, не обязательно даже если это буддийский объект, когда вы просто тренируетесь, пробуете, вы будете чувствовать столько блаженства, комфорта и в вашем теле, и в вашем уме. Практически вы будете чувствовать мгновенную пользу от этой практики. El inicio de cualquier práctica de meditación, aun cuando nuestro objeto, por ejemplo, sea la respiración, con algo tan neutral, siempre tratar de mantener esas tres cualidades en nuestra mente. La consecuencia de eso será necesariamente una consecuencia primera y directa de la medida de la profundidad de nuestra concentración, si están esas tres cualidades presentes, será ese gozo, ese confort, esa comodidad extática de nuestro cuerpo. And each time your concentration grows, и чем больше ваше сосредоточение улучшается, вы обретаете больше контроля над своим умом, над своими мыслями, и, соответственно, ваше накопление заслуг, способность накапливать огромное количество заслуг, тоже увеличивается по мере того, как увеличивается ваша способность контролировать свой ум, контролировать свои мысли. Porque tienes una mente mucho más controlada, dirigida, fuerte. So as here, verse 36, it says, the merit gain in the И, как single day говорится by those who в 36-й строфе, положительная сила, обретенная за один день и одну ночь человеком с продвинутым осознаванием, не достается и за 100 жизней тому, кто его лишен. И здесь можно говорить про человека, про положительную силу, которую накапливает тот человек, у которого, к примеру, есть ясновидение. Это будет потрясающая сила. И, конечно, такое ясновидение, оно базируется на практике шаматхи, на практике сосредоточения. Строфа 37. Поэтому, если вы стремитесь быстро и полностью завершить системы, необходимые для полного просветления, достигайте продвинутого осознавания, прикладывая усилия. Ленивые обрести его не смогут. Effort means consistency. Even how busy your life may be, every day in the morning, at least do 1 or 2 minutes or 5 minutes every day. Прилагать усердные усилия, регулярные усилия каждый день, без перерыва, даже если на это уходит всего 2-5 минут. Laziness means interruption. Do sometime, don't do sometime, then no improvement. Когда у нас есть лень, тогда мы прерываем нашу практику. Иногда ее делаем, иногда не делаем. Таким образом, лень будет являться здесь препятствием. A la práctica de la concentración todos los días sin interrupción, y si tienes la posibilidad, pues puedes hacerlo de forma intensiva, dedicando mucho tiempo en un retiro. Y la pereza se refiere a lo contrario. La pereza es la práctica interrumpida con interrupciones, que es lo que va a evitar que consigas el resultado. The most beginner like myself, самые новички, такие как я, даже небольшое действие, которое связано с нашими 5 органами чувств, является препятствием. Самое лучшее — это время до рассвета, от 3 с 3 до 5, прежде чем мы приступим к каким-то делам повседневным.
Нам нужно начинать, прежде чем мы будем совершать какие-то действия, к примеру, даже пойти в туалет. Как только я начну думать о делах, это уже повлияет на способность, на качество моей концентрации. Поэтому ночью лучше не пить так много воды, чтобы вам не нужно было идти в туалет, и лучше уходить ко сну пораньше, чтобы вы могли проснуться пораньше. И когда вы просыпаетесь, вот вы находитесь на кровати, и, конечно, вы помылись, вы оделись. Конечно, это можно сделать. И как только вы проснулись, если мы сразу приступим к практике медитации, это будет самый свежий, самый ясный ум, который не был омрачен какими-то повседневными делами. Это самое лучшее время для того, чтобы обрести вот эти три качества. Ну, конечно, вы для себя должны проверить, когда ваш ум настолько подвластен, настолько ясен. Но в моем случае самое лучшее время — это время сразу после пробуждения. Por eso recomiendo el llevar a cabo esta meditación diaria en el preciso momento en el que te despiertas, que sea anterior a cualquier otra actividad. Lo mejor es hacerla durante el amanecer, a las 3, a las 4, a las 5 de la mañana, o más tarde, si por la vida que llevas te acuestas más tarde y te tienes que levantar más tarde también, pero que sea lo primero que haces en el momento en el que abres los ojos, incluso antes de ir al baño. Para mí funciona porque si voy al baño, noto que eso supone una cierta distracción, que mi mente ya se ve afectada. Para mí funciona lo de beber poco por la noche para no tener que, en cuanto me despierto por la mañana, ir corriendo al baño. Habitualmente, claro, antes de a lo mejor hacer el resto de tus prácticas, pues te aseas, te vistes, vas al altar, haces postraciones. Esto sería anterior a todo eso. En el momento en el que desde la cama abres los ojos, inmediatamente aplicas la meditación, porque ese es el momento en el que tu mente está más fresca, más descansada, más despierta y menos influida por cualquier otra actividad. No obstante, cada quien tiene que valorar cuál es su mejor momento del día para llevar a cabo esta práctica, ¿no? Esto es lo que yo hago como principiante. Yeah, so verse 38, without attaining of karma Графа biting. 38. Тот, кто не достиг шаматхи, спокойного устойчивого состояния ума, не обретет продвинутого осознавания. Поэтому снова и снова прилагайте усилия к осуществлению спокойного устойчивого состояния. Superior no ocurrirá sin el logro de la quietud mental. Por consiguiente, esfuérzate siempre para lograr la quietud mental. La percepción superior, la quietud mental, o la veréis también como calma mental, se refiere a shamatha, ese grado de concentración, y luego la percepción superior se refiere a esas cualidades que se desarrollan a partir de esa concentración, como la clarividencia. Verse 39. Строфа 39 говорит про 6 благоприятных условий. Которые подойдут для длительного ретрита, но также и для тех, у кого много дел, обязательств. Даже если у вас есть небольшое мгновение рано утром, постарайтесь убедиться, что это мгновение, этот промежуток времени, в нем будут вот эти благоприятные условия для вашей практики шаматхи. So you say, while the conditions for karma biting are incomplete, Однако, если факторы, необходимые для спокойного и устойчивого состояния ума,
слабы, вы не достигнете однонаправленного сосредоточения, даже если медитировали с огромными усилиями и тысячи лет. El verso 39 dice, mientras que las condiciones para la calma mental sean incompletas, no se alcanzará la estabilización meditativa o shamatha, aunque uno medite vigorosamente durante miles de años. Verse 40. Thus, maintaining well the condition mentioned Следовательно, тщательно храните факторы, упомянутые в главе «Система для однонаправленного сосредоточения». Затем направляйте ум на что-либо созидательное, то есть на один из подходящих объектов сосредоточения. Sobre la colección para la estabilización meditativa, emplaza la mente en cualquier objeto de concentración virtuoso. So this particular text, collections for meditative stabilization, Этот текст «Система для однонаправленного сосредоточения» Bodhibhadra. был составлен мастером Боди El Бадрой. texto que hace mención aquí, bueno, el capítulo del texto que se llama Colección para la estabilización meditativa es del maestro Bodhibhadra. And also, you can refer to Asanga's, Вы также hearers можете also изучить mention even 13 different текст kind of such conditions. Асанги, который Podéis тоже referiros упомянул también sobre дополнительные inicial de условия. texto, Asanga is the heroes or stage. Hearers, Hearers. hearers stage. Ya. O podéis referiros también como un texto de Этапы, referencia текст sobre- называется habla de los «Этапы 37 elementos de победоносных». Shamatha, el texto de Asanga, los estados de los escuchantes. But Atisha here specifically, asked to refer to Но в the частности здесь Bodhibhadra's, Атиша teaching. ссылается на Atisha se refiere, текст nos anima a referirnos Боди sobre todo Бадры. a la enseñanza de Bodhibhadra. Mm. Yeah, so that's about shamatha. Ujú. Bueno, pues esto, hasta aquí el tema de Shamatha. So Вот now и все we move про into Шаматху. the, Сейчас мы emptiness, переходим but first one is the к introduction, пустоте. on emptiness wisdom chapter, verse 41 to 46. Ujú. Ahora el siguiente Строфа tema с sería Bhakti, 41 по el primero de 40. las estrofas dedicadas a ello es Шестую — introducción, это y el enseñanza введение de este tema desde в la estrofa 41 следующую hasta la тему, 46. в тему высшего When the распознавания practitioner либо has gained пустоты. karma binding, Здесь shamatha, говорится, higher когда perception will йогин also be gained. или But йогини without осуществляют practice of спокойное cultivating устойчивое wisdom, состояние, destruction will он not или come она также within достигает them. продвинутого осознавания. Dice el verso 41, cuando el practicante ha alcanzado la calma mental, ganará también la percepción superior. Pero si Однако, no если у practica la вас не perfección de la получилось sabiduría, no практиковать asciende a las далеко sensaciones ведущее inferiores. So without распознавание, gaining вы не special сможете исчерпать insight, омрачение. То есть без the обретения shamatha высшего won't распознавания further develop into special просто insight, then практика шаматхи сама по won't себе, able to она eliminate the не rest сможет obstructions устранить from enlightenment. Es омрачения, decir, si no conseguimos омрачения, alcanzar la которые visión superior, una vez hemos desarrollado препятствуют достижению shamatha, y пробуждения. tratamos de seguir más adelante, o sea, seguir más allá y conseguir el logro de la visión superior, no podremos eliminar todo el resto de obstrucciones o de obstáculos. So if you are training shamatha other than a wisdom of emptiness, then after you achieve the 9 level of shamatha, now you need to change the meditation object. Even after you achieve the 9 level, now you have to apply this level of 9 onto the object, the wisdom of emptiness, in order transition into that shamatha as a special insight. И даже Necesitas, если salvo вы que практикуете sea tu шаматху, и objeto de при этом concentración, ваш ya sea la выбранный actividad, объект — это не salvo que sea este caso, погружение, si это tu не objeto, пустота, cuando не consigues погружение el в пустоту, noveno даже если вы достигли шаматхи, достигли 9 уровня, desarrollo de shamatha, тогда cuando после consigues el этого, shamatha, чтобы вы могли ahí es cuando tienes продолжить que вашу cambiar tu практику, objeto de перейти к meditación практику e incorporar высшего распознавания, utilizar тогда la вам meditación en нужно будет cuando заменить aplicas la concentración del ваш shamatha a un nuevo объект objeto de шаматхи meditación, que en este caso es на la actividad, para hacer пустоту. esa transición desde shamatha a la visión superior.
But if you, from the very beginning, if you choose your object of meditation, Но shamatha, если в самом начале вы выбрали объект для шаматхи пустоту, мудрость, постигающую пустоту, тогда, когда вы достигаете 9 уровня, тогда, естественно, вы перейдете к практике высшего распознавания. Del vacío de existencia inherente como tu objeto de meditación, de forma natural, en el momento en el que consigues shamatha, generas también la visión superior. verse 42. Thus, to eliminate all obstructions, Графа 42. to liberation Следовательно, of чтобы избавиться от всех, без исключения, обращений, связанных с беспокоящими эмоциями obstruction to liberation, и познаваемыми явлениями, then obstruction to omniscience is obstruction to omniscience. The всегда медитируйте на йогу далеко ведущего распознавания вместе с методами. conjoined with the bodhicitta. So this is, one of the caution that Atisha raised, was Это Changju raised from the 7 caution to один из 7 вопросов, который задал Джангчуп-О Атиши. И вот здесь на этот вопрос дается ответ. Cultivar incesantemente la perfección de la sabiduría con los medios hábiles. Obstrucciones a la liberación, que son las obstrucciones aflictivas, y las obstrucciones a la omnisciencia, que son los obstáculos cognitivos o los obstáculos a la omnisciencia. Y debe practicar la perfección de la sabiduría con medios hábiles. Medios hábiles se refiere a unir el aspecto de sabiduría con el aspecto actitudinal de la bodhicitta. Y esto en sí es la respuesta a una de las 7 preguntas que Wangchu le formuló inicialmente a Lama Atisha en su solicitud para que compusiera el texto. Yeah, the more you advance in the practice of bodhicitta, Чем больше вы продвигаетесь в практике бодхичитты, тем больше вы продвигаетесь в вашей практике постижения пустоты. И наоборот, чем больше вы продвигаетесь в практике постижения пустоты, тем больше становится ваша бодхичитта. Строфа 43. Потому что сказано распознавание, лишенное методов, а также методы, которым недостает распознавания, по-прежнему являются оковами. А значит, никогда не оставляйте ни того, ни другого. Если вы только развиваете в себе бодхичитту, нет пробуждения. И наоборот, если только мудрость без бодхичитты, тогда тоже не сможете достигнуть пробуждения. Поэтому, как говорится в этой строфе, никогда не оставляйте ни того, ни другого. Estás atado a no iluminarte. Y sin sabiduría no consigues la liberación del samsara. Esas son las 2 ataduras. Verse 44. Строфа 44. Чтобы избавиться от сомнений относительно того, что такое распознавание и что такое методы, я разъясню подлинное разграничение между методами и распознаванием. Clarificaré la diferencia entre los medios hábiles y la sabiduría. Verse 45. Apart from the perfection of wisdom, Строфа 45. Победоносно объяснил, что за исключением далеко ведущего распознавания, все системы созидательных факторов, таких как далеко ведущая щедрость и так далее, это методы. So within the practice of 6 paramita, Практики 6 парамид, кроме последней парамиты, первые 5 относятся к практике методов, то есть развития бодхичитты. И последняя парамита, 6-я, относится к развитию мудрости. De la parte del método, de la vacuidad, perdón, de la bodhicitta, y el último tiene que ver con el desarrollo de la vacuidad, de la sabiduría. Remember, when you take the engaging Bodhisattva vow, the main Помните, когда вы получаете обеты бодхисаттвы, устремляющие бодхичитты, есть обеты, которые связаны с 6 парамитами.
И даже через Hemos ваш explicado ya обы- un об- poquito об- más los а, votos del если compromiso, вы bodhisattva, связываете te ваши дела comprometes a с llevar a мудростью, cabo тогда las эта 6 мудрость естественным perfecciones. образом Y развивается. hemos hablado de que incluso cuando cuidas de tu familia, ¿no? Las aplicas en tu vida diaria. Bueno, pues estás aplicando las 5 perfecciones para desarrollar la bodhicitta y la perfección para desarrollar la sabiduría. A través de tus actividades de vida diaria, si aplicas las 6 perfecciones, estás desarrollando tanto tu bodhicitta como tu sabiduría. So, verse 46. Whoever under the Строфа influence 46. of Именно familiarity силой is медитации на cultivating методы, bodhicitta тот, кто тщательно by медитирует на paramita, что-либо с to cultivate распознаванием wisdom, и the six обладает paramita, природой will бодхичитты, quickly attain enlightenment, not может just быстро by достичь meditating only the просветления. number six, the Это не wisdom. происходит благодаря одной лишь медитации на отсутствие Toda persona самодоказанной que, bajo la идентичности. influencia de la familiaridad con los medios hábiles, cultiva la sabiduría, alcanzará rápidamente la iluminación, y no si solo medita en la ausencia de existencia verdadera. So this is the advice to take into our Это practical practice совет, in day-to-day который мы life можем is how to применить utilize на the себе, practice of six paramita in the job environment, family environment, also to taking care of yourself. Everything в наших translates повседневных into the делах. practice of six paramita. Когда мы So that заботимся о way, себе, о семье, на работе и так далее, мы можем внедрять Este es un consejo 6 sobre cómo парамид, мы можем incorporar la внедрять práctica de las 6 практику perfecciones en tu vida. бодхичитты и практику Un постижения trabajo en пустоты. cuidado de tu И familia, таким en образом cuidado mismo, наши que si incorporas повседневные estas 6 perfecciones en дела todo lo que haces, alcanzarás с rápidamente такой la iluminación. мотивацией, с таким отношением помогут нам быстро достигнуть пробуждения. Таким образом, вы накопите заслуги, которые относятся к двум типам. Заслуги метода и заслуги мудрости. De esta forma, Через acumulas внедрение extensa acumulación de практики méritos 6 vinculados парамид в al ваши método, повседневные con дела. la incorporación en tu vida diaria de las 5 perfecciones y la extensa acumulación de méritos de sabiduría con la incorporación de la 6ª perfección. So in one way, it's not difficult, and at the same time, it's so С meaningful. одной стороны, кажется, это несложно, а с другой стороны, это невероятно наполненная смыслом жизнь. Это жизнь, которую проживают бодхисаттвы. То есть вы будете своего рода повторять их образ жизни. Ваша жизнь в семье, ваши рабочие дела станут настолько осмысленны. Все другие дела станут очень осмысленные, полезные. Все, что изначально казалось обыденным, обыденные дела, они станут экстраординарными за счет такой мотивации, за счет практики 6 парамид. Tu cuidado personal, cualquier cosa que hagas para cuidar de tu cuerpo, de tu mente, de tu familia, del ambiente, todo se vuelve una causa positiva, una acumulación de virtud muy extensa. Yeah, truly a tool to start enjoying your life, truly. This is the best tool to Таким образом, вы сможете по-настоящему наслаждаться своей жизнью на максимум. Вот каков путь. Этот путь не в деньгах, не в зарабатывании, не в интоксикации, не в сексе. А наоборот, применение 6 парамид в ваших повседневных делах. Вот что на самом деле сделает вас по-настоящему счастливыми, сделает вашу жизнь осмысленной и принесет вам огромную радость. И не только в будущих жизнях, но и в этой жизни. Вот каким образом вы по-настоящему сможете наслаждаться этой жизнью. Ya no necesitas ni el dinero, ni el sexo, ni las drogas, no dependes de las circunstancias externas. Aun cuando sigas en el samsara todavía,
es la forma de disfrutar a través de cuando aplicas las 6 perfecciones como una guía para dirigir tu vida diaria, es la manera más efectiva para disfrutar con plenitud de todo lo que te pase, de todo lo que hagas, aun cuando sigas en el samsara. Yeah, so in that way, you have also so meaningful, you don't have also so meaningful, Таким healthy образом, also so meaningful, sick also so если у вас meaningful, есть что-то, living нету also so чего-то, meaningful, если вы die also so meaningful. здоровы, либо вы болеете, если вы Very much. Wherever you живете, are is so либо meaningful. Whoever вы you are is so умираете, meaningful. However you look is so meaningful. неважно, где вы Yeah, находитесь, whatever people relate to you is чем вы so meaningful. занимаетесь, Every single thing неважно, что, все perfect станет cause of enlightenment, максимально, perfect cause of happiness for максимально every moment. полезным, So осмысленным. this is truly the best. Это самая лучшая Con практика. esta actitud, si tiene sentido. Si no tienes, también tiene sentido. Si estás sano, tiene sentido. Y si sufres una enfermedad, eso también tiene sentido. Vivir se vuelve significativo, morir también se vuelve significativo. Da igual dónde estés, quién seas, qué aspecto tengas, cómo te traten los demás. Todo absolutamente tiene sentido porque todo se vuelve una causa perfecta para la iluminación y una causa perfecta para sentir felicidad plena en ese preciso momento. So, for the mind, for the eye, ear, taste, feeling, Для ума, для всех наших органов чувств, для наших глаз. Вот для глаз мы обычно носим очки для зрения. Представьте, что сейчас вы носите очки 6 пирамид. Как будто во все ваши повседневные дела вы добавляете определенную специю, масалу. Это специя 6 пирамид. Поэтому сейчас вот у нас будет перерыв на кофе, либо на чай, и попробуйте добавить вот эту масалу, на эту смесь 6 пирамид в ваше кофе, либо в чашку чая. И на самом деле постарайтесь таким образом глядеть на вещи, таким образом воспринимать и взаимодействовать. И это на самом деле сделает вашу жизнь наполненной смыслом. El masala, que es una combinación de especias muy sabrosa, vamos a echarle masala a todo lo que comamos, el masala de las 6 perfecciones, para hacerlo todo realmente sabroso y delicioso. Y ahora, por ejemplo, en el descanso para el café, que vamos a tener a continuación, o el té o lo que te apetezca tomar, asegúrate de que le pones una pizca de masala a tu café y de que lo pruebas y te regocijas de ese sabor tan delicioso. Pero hay que ponerle el masala de verdad, no solo basta decir, me lo tomo con las 6 perfecciones. No. Intenta hacerlo de corazón. Si le pones el masala de las 6 perfecciones de corazón, va a ser un sabor delicioso. I also request those who are online, please go and get your drinks, which added the 6 perfection masala in it. Также я хотел бы обратиться к тем, кто следит за этими учениями в режиме онлайн. Тоже сделайте перерыв, выпейте чего-нибудь, кофе, чай, и добавьте туда эту масалу, смесь специй, которая состоит из 6 пирамид. И даже если вы ничего не хотите пить, все равно добавьте в ваше ничего не делание специю из 6 пирамид. Спасибо.